Мальчик, папа, где ты? Дай ответ. Вот я здесь, вот я здесь. Всем привет. Пальчик, мама, где ты? Дай ответ. Вот я здесь, вот я здесь. Всем привет. Братик, пальчик, где ты? Дай ответ. Вот я здесь, вот я здесь. Всем привет. А моя сестричка, пальчик, где ты? Дай ответ. Вот я здесь, вот я здесь. Всем привет. Пальчик, крошка, где ты? Дай ответ. Вот я здесь, всем привет. Я считаю числа, посчитай ты со мной. Я считаю числа, посчитай ты со мной. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 10, 10, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 10, 10. Глядите, да это же семейка пальчиков рождественских эльфов! Папа эльф, где же ты? Вот он я, как дела? Мама эльф, где же ты? Вот она я, как дела? Братец эльф, где же ты? Вот он я, как дела? Сестренка эльф, где же ты? Вот она я, как дела? Эльф малыш, где же ты? Вот он я, как дела? Эльфы поздравляют вас всех с Рождеством! Зарядку, отпустим теленка посесть на лугу, пока цыпленок скачет вдоль грядки. Доброе утро, время вставать и делать зарядку. Отпустим теленка посесть на лугу, пока цыпленок скачет вдоль грядки. Доброе утро, время вставать и делать зарядку. Очень доброе утро, время вставать и делать зарядку. Время вставать и делать зарядку. Заставим свинок отжаться, пока лошадка жонглирует от грядки. Доброе утро, время вставать и делать зарядку. Заставим свинок отжаться, пока лошадка жонглирует от грядки. Доброе утро, время вставать и делать зарядку. время вставать и делать зарядку. Доброе утро, время вставать и делать зарядку, пока овечка потягивается, индюшка летит с гантелями. Доброе утро, время вставать и делать зарядку, пока овечка потягивается, индюшка летит с гантелями. Доброе утро, время вставать и делать зарядку. Очень доброе утро, время вставать и делать зарядку. Однажды друзья сказали: пойдем за мороженым в магазин. Они выстроились в очередь и поскакали в припрыжку один за другим. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Давайте мороженое есть. 7, 8 и 9 и 10. Я объелся, еле живой, бежим домой. Снова домой, бежим за мной, скорее бежим домой. Однажды друзья сказали: пойдем за мороженым в магазин. Они выстроились в очередь и поскакали в припрыжку один за другим. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Давайте мороженое есть. 7, 8 и 9 и 10. Я объелся, еле живой, бежим домой. Снова домой, бежим за мной, скорее бежим домой. Однажды друзья сказали: пойдем за мороженым в магазин. Они выстроились в очередь и поскакали в припрыжку один за другим. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Давайте мороженое есть. 7, 8, 9 и 10. Я объелся, еле живой, бежим домой. Снова домой, бежим за мной, скорее бежим домой. Мисс Полли любит свою куколку. У Полли кукла Долли заболела как-то раз. Она звонит врачу, что приехал он тотчас. Доктор в шляпе с сумкой к ним пришел и стучится в дверь. Туки-тук, тук-тук. На куклу трясет головой, говорит мисс Полли: срочно кукле покой. Пишет он на листочке микстуры рецепт. Говорит: буду утром я куклу смотреть. Говорит: буду утром я куклу смотреть. Мисс Полли такая милая, не так ли? дождик пошел. Дождик, дождик, уходи, приходи в другие дни. Джонни хочет погулять, дождик, не надо поливать. Дождик, дождик, уходи, приходи в другие дни. Папа хочет погулять, дождик, не надо поливать. Дождик, дождик, уходи, приходи в другие дни. Мама хочет погулять, дождик, не надо поливать. Дождик, дождик, уходи, приходи в другие дни. Братик хочет погулять, дождик, не надо поливать. Дождик, дождик, уходи, приходи в другие дни. Сестренка хочет погулять, дождик, не надо поливать. Дождик, дождик, уходи, приходи в другие дни. Крошка хочет погулять, дождик, не надо поливать. До встречи, дождик! Посмотрите на этих трех котят. Милашки-котятки потеряли перчатки и плакать пришли домой. О, милая мама, прости нас, прости, не можем перчатки найти. Потеряли перчатки, негодники-котятки, не дам я вам пирога. Мяу, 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 не получим мы пирога. Милашки-котятки нашли перчатки, бегут скорее домой. Нашли вы перчатки, милашки-котятки, сейчас я вам дам пирога. Мяу, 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 получим мы пирога. Милашки-котятки надели перчатки и съели свой пирог. О, милая мама, прости нас, прости, испачкали мы перчатки. Заморали перчатки, негодники-котятки, малыши пошли вздыхать. Мяу, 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 испачкали мы перчатки. Милашки-котятки помыли перчатки, повесили их сушить. О, милая мама, смотри, смотри, мы сушим перчатки свои. Помыли перчатки, милашки-котятки, чую мышонка я. Мяу, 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 чуем мышонка мы. Малыши-котятки такие забавные! Какой чудесный день! Давай плыть на лодочке по речке. Плыви, плыви на лодочке, тихо вдоль реки. Весело, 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 жизнь как сладкий сон. Плыви, плыви на лодочке, тихо вдоль реки. Весело, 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 жизнь как сладкий сон. Плыви, плыви на лодочке, тихо вдоль реки. Если встретишь крокодила, громко закричи. Плыви, плыви на лодочке, тихо вдоль реки. Если встретишь крокодила, громко закричи. Плыви, плыви на лодочке, тихо вдоль реки. Если станет слишком жарко, мороженое возьми. Плыви, плыви на лодочке, Тихо вдоль реки, весело, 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 сладкие мечты.